Первыми свой бриз нам прочитает команда КВН «Я люблю Зену». Мы команда литературная, поэтому для нас этот конкурс как бы родной, даже в прямом смысле домашний. Артем Плет, Мы долго готовили что-то интересное для вас, ну, по Булгакову хотели, там, перебирали много тем, но в конечном итоге нашли дневник игрока запорожского металлурга, и он оказался намного смешнее. Приступим. Устал. Очень устал. Бегу третий круг на тренировке. И очень устал. Писать на бегу вообще неудобно. Пришел на тренировку, забыл сменку. Тренер отправил домой. Понравилось. Стал забывать сменку чаще. 15 сентября. На тренировке Адольф Тейку заявил, что хочет, чтобы ему платили едой. После игры сосед по площадке сказал, что ударил бы лучше. Но мы вышли на поле. Действительно, лучше ударил. Сегодня тренер подошел ко мне и сказал, смотри, как могу. И урезал пол зарплаты. 28 сентября забивать в моем хобби. Перед сезоном поспорили с ребятами, кто забьет больше. Мухитарян больше. 8 октября мама опять записала меня на собеседование на завод. Играли с налоговой. Ну, думали, под нации нормально все будет. В общем, не поддавались, нормально все было. 12 октября. Я понял, что мне не везет 30 раз в году. Это число равно количеству матчей в сезоне. Вчера был на Анголенко, купил пленку, Лоханулся. Вот, через полчаса иду в магазине. В три раза дороже висит. Ну, я иду, купил. Ну а как я еще буду уверен в том, что они одинаковые? 13 октября моя девушка объяснила мне, что такое офсайд. Вчера на тренировке полузащитник Саша рассказал нам, что ни разу не стирал свою форму. Утверждает, что не потеет. 23 октября. Надо искать работу. К сожалению, ну, дневник написано очень непонятно и неграмотно, и это все, что нам удалось выяснить и как-то разобрать. Спасибо.